В этот воскресный день хотелось бы поделиться некоторыми мыслями и размышлениями о том, что случаются в нашей жизни такие моменты, да, когда мы можем опускать руки, когда мы можем думать, что уже ничего нельзя изменить, когда мы... Знаете, верим в закон сеяния и жатвы, но с одной стороны, а с другой думаем, что значит, то, что мы сделали однажды, уже да никак не поправишь. И я вот, ну, размышляя об этом, столкнулся с определенными такими противоречиями. Знаете, думаю, можно изменить, что ты наделал, или нельзя. А может быть, не хватает веры, знаете? И действительно, вот такие размышления, они как бы э, напомнили мне одну историю. Мы все ее знаем. Эта история записана в книге, э, которая, кстати, я вот недавно делился да, об этом, которая еле-еле э, вошла в канон, чтобы вы понимали. Кто знает, что это за книга? Знаете, почему эта книга не, не хотели, чтобы она вошла в канон? Потому что э, в ней ни разу не упоминается э, имя Бога. Но э, в этой книге настолько явно присутствие Божие, что я думаю, что э, специально вот, Дух Святой, когда вот знаете, вдохновлял писать эту книгу. Я думаю, специально это было сделано, потому что, знаете, порой мы можем говорить определенными лозунгами, знаете, но э, явного вот присутствия Божьего мы можем не замечать. А вот в этой книге э, вот явное присутствие Божье, но э, ни разу э, имя не указано. Эта книга "Исфир". Да, это книга Есфири. Все знают эту историю. Это история о том, что и израильский народ да, страдал и был замысел определенного человека по имени Аман, чтобы истребить этот весь народ, знаете. Но Бог поднял в то время Девушку ее звали Есфир, да, она стала царицей. То есть всю эту предысторию, в принципе, многие знают. Э, но я вот когда начал, э, знаете, размышлять об этой истории, э, когда вообще услышал просто информацию о том, что, ну, что имя Господа не упоминается, я начал ее перечитывать. И, и перечитал несколько раз. И много получил э, ну, вот от Бога понимания, откровений. И когда я вот э, читал эту историю, я, э, э, ну, как всегда, э, наткнулся на хороший конец, счастливый конец. Но, знаете, э, этот конец произошел благодаря тому, что э, произошло некое событие в этой книге. Когда уже был наказан Аман, все знают, когда э, уже зло как бы было наказано, победило добро, но произошла одна ситуация, да, когда народ Божий должен был быть истреблен. И вроде бы царь, он стал на сторону Исфири, вроде бы, знаете, должен был быть отменен этот закон об истреблении израильского народа. Но в чем была суть? я начал вникать в это оказывается был такой закон называется закон медийский и персидский знаете в чем он заключался в том что нельзя было ни в коем случае менять приказ царя если он был написан этот закон есть то его уже изменить не мог сам сайт даже. С одной стороны, да, это как бы нормальный закон, но с другой стороны это была гордость самого царя, правительства и так далее. Но суть в том, что нельзя было отменить этот указ. Вот просто нельзя было. И вот меня впечатлило, да, вот именно то, что произошло в тот момент, когда вроде бы в жизни уже изменить ничего нельзя даже сам царь не мог ничего изменить, понимаете, он не мог отменить свой приказ об уничтожении еврейского народа. Он, уже разослали гонцов, все уже как бы назад ходу нету. и кстати этот приказ он тоже прослеживается в книге Даниила. помните, когда да тоже произошло, что Даниил он взял, помолился вопреки приказу, да? Царь вроде бы хотел отменить, но уже не мог отменить. И вот то же самое произошло. Давайте просто для подтверждения откроем вот Есфирь, восьмую главу, прочитаем седьмой, восьмой стих. Книга Есфирь, восьмая глава, седьмой, восьмой. И сказал царь Артаксерк царице Есфире и Мардахею Иудеянину. Вот я дом Амана отдал Есфире, и его самого повесили на дереве за то, что он налагал руку свою на Иудеях. Напишите и вы о Иудеях, что вам угодно от имени царя, и скрепите царским перстнем Ибо письма, написанного от имени царя, искрепленного перснем царским, нельзя изменить. Я, знаете, в этой ситуации увидел э... вот, э, действительно а, э, в этой ситуации я увидел э, действительно руку Божию, действительно, знаете, то, как Бог действует иногда в наших жизнях. Когда вроде бы э, у нас в жизни вот все идет уже, знаете, в такой позиции, что ну нельзя вот ничего изменить. Ну вот э, уже Э, знаешь, наделал дело. Вот у меня часто бывает такое, когда э, начинаются какие-то размышления о том, что ты сделал в прошлой жизни, или ты поступил уже, знаешь, и уже начинаются разборки, а кто виноват, а почему это случилось, а э, ну, зачем это сделали, а вот такие вот нехорошие, давайте виноватых найдем, но... Знаешь, я вот всегда говорю, смысл в том, что ты разбираешься вот э, в том, что ты уже натворил. Какой выход у тебя сейчас в этой ситуации? Знаете, очень часто люди опускают руки и говорят, ну все уже, на все воля Божья, знаешь. Вот, вот э, ну, пусть будет, так и будет, знаешь. И иногда вот мы как верующие, иногда вот смиряемся с вот такой вот позицией, знаешь, когда... Э, ты смотришь, вроде бы изменить ничего нельзя, да, вроде бы э, уже все, логика, там, я не знаю, жизненный опыт, там, э, твои какие-то, э, знаешь, э, жизненные ситуации, они тебе говорят все, да, вот ничего нельзя поменять, вот э, уже вот, на, написан этот закон, да, в твоей жизни, такая твоя судьба но я когда увидел вот это я э, вот именно эту ситуацию я знаешь понял что в жизни можно поменять все особенно вот сегодня до да, утром слово звучало о том что если ты встретился со Христом то твоя жизнь изменится знаешь и э, когда мы вот встречаемся со Христом да, когда мы э, это не первый раз даже, знаешь, первый раз, когда мы встречаемся со Христом, ну, это слава Богу, когда ты пускаешь в свое сердце, да, Иисуса Христа, когда ты э, посвящаешь Ему жизнь. Но на протяжении всей жизни у нас бывают вот такие ситуации, да, когда мы э, ищем какого-то выхода, когда мы, э, знаешь, пытаемся что-то сделать, но ничего не получается, зачастую люди опускают руки даже в маленьких ситуациях. Вот недавно, да, там тоже происходила ситуация. И мне один божий человек говорит: наш, э, да, ну если мы так будем делать, то, ну ничего вообще не получится. Если мы не будем верить в определенные вещи, то э, ну, ничего не произойдет. И на самом деле так оно и есть. Знаешь, если у нас не будет хватать веры, если мы будем опускать руки, что действительно то, что ну, мы говорим, да, то, что мы уже провозглашаем в свою жизнь, уже ничего не изменишь. Но Слово Божие, оно говорит, что можно, да, можно все изменить. Можно сделать точно так же, вот, как царь позволил сделать Есфири и Мордекеи. Можно написать о себе Указ, новый указ. И этот указ ты можешь написать о себе только э, имея одно, только имея веру. И э, я вот думал, знаешь, многие люди вот э, они э, живут вот такими, знаешь, э, лозунгами, провозглашениями, энтузиазмом, и это все хорошо. Но знаете, когда это хорошо? Когда это все строится на вере. Когда это не Какие-то твои, знаешь, э, э, побуждения, хотения, какие-то твои, какие-то мысли, знаешь, непонятно откуда взятые, если это действительно идет от Бога, если это вера Божия, тогда все произойдет. И давайте откроем э, Марка 11 главу. Слово Божие говорит в 23 стихе. Написано, имейте веру Божью. Истинно говорю вам, если кто скажет: «Горе сей, поднимись и вернись в море», и не усомнится в сердце своем, но поверит, что сбудется по словам его, будет ему, что не скажет. И, знаешь, я вот, вот думал, где взять вот такую веру? Как же ж вот эта вера должна быть вот в сердце, знаешь, настолько, чтобы вот, вот ты действительно жил вот так вот, что ты действительно верил и почему я акцентировал внимание на том, что знаешь, вот в книге не указано вообще, вот, про Бога да, не указано про там, имена Бога и так далее но здесь есть определенные герои веры, вот, с которых мы можем брать пример, например это был вот Мардахей это родственник Есфири, если брать, ну, как бы прямо, то это ее двоюродный брат был. Это двоюродный брат Есфири, который как бы э, э, смотрел за ней, да, который воспитывал ее вместо родственника, потому что Есфири была сирота. И вот э, Мардехей для меня вот в этой книге он стал действительно примером такой веры, примером того, что знаешь, что Бог действует и что э, Бог действует вот э, настолько сильно, что это спасает целый народ. Это спасает не просто, знаешь, одного человека, не просто Есфир, которая, да, стала там царицей, не просто Мардакея, который там в итоге стал очень уважаемым человеком. Бог спас целый народ. И вот в Есфире в 4 главе в тринадцатом стихе и в 14-м, помните, вот, э, это очень ну, такие знаменитые слова, когда э, Мардахей обращался к Исфире. И он говорил, и сказал Мардахею в ответ Исфире, не думай, что ты одна спасешься в доме царском из всех иудеев. Если ты промолчишь в это время, то свобода и избавление придет для иудеев из другого места. А ты... И дом отца твоего погибнете. И кто знает, не для такого ли времени ты и достигла достоинства царского. Аминь. Знаешь, действительно, вера Мардахея, она вот была настолько огромной, да, и настолько ее было явно видно, что не надо было знаешь, кидаться какими-то громкими словами. да Не надо было знаешь читать там э, э, стихи из Библии, это видно было действительно в позиции человека, да, и он прекрасно дал понять э, Есфире, да, что Бог, он, он вступится в любом случае, что Бог, Он по-любому позаботится о и, иудеях, о еврейском народе, да, и знаешь, я для себя вот взял пример, что действительно Бог он может изменить любую ситуацию в жизни. Ты можешь ее изменить с Божьей помощью, потому что Бог он, он дает тебе вот такие вот, знаешь, силы для того, чтобы переписать просто указ, знаешь. Но для этого обязательно нужна вера. Вот, знаешь, для этого обязательно нужно верить в то, что вот ты просишь, то, что ты хочешь сделать. Иногда, э, знаешь, мы э, можем видеть вот э, друг друга, да, людей там в церкви, и смотришь, знаешь, э, один человек, он э, вот, ну, как-то Бог его поднимает, знаешь, он там возрастает и так далее, Бог его благословляет. Другой человек, он, э, знаешь... Ничего не происходит, просто вот находится в церкви и все. И думаешь, ну в чем вот проблема? Вот неужели вот Бог, знаешь, вот не может избавить этого человека? Ну проблема не в том, что Бог не может избавить, а проблема в том, что люди сами, знаешь, отступают от этого. Вот представьте себе, если бы в этой ситуации, да, эсфири или мордахи, они бы сказали, Э, ну, все, значит, на, на это все воля Божия. Знаешь, ничего уже не изменишь. Пусть все будет, как будет. Пусть все э, идет своим чередом. Пусть вот все течет, как есть. И я, к сожалению, знаю многих таких людей, которые вот так говорят, да, будет, как будет. И вообще не пытаются ничего изменить. Не пытаются искать волю Божью в этой ситуации. Не пытаются, э, знаешь, найти какой-то выход. Знаешь, не... Спрашивают Бога, что делать в этой ситуации. А соглашаются с этим, опуская руки и думая, что все уже. Знаешь, вот такая судьба. Но Слово Божие, оно говорит, нет. Знаешь, не, не, не такая судьба. Изменить можно все. Но все зависит от человека. Мардахей говорит, если не ты, то избавление придет с другой стороны. Вот в чем дело. Ты просто можешь, знаешь, потерять благословение в том, что Бог будет действовать через тебя. Бог будет действовать через тебя, чтобы изменить ситуацию, чтобы изменить чью-то жизнь, чтобы спасти кого-то. Знаешь, и суть в том, что когда обращается к нам Бог, да, то мы не должны опускать руки, мы не должны, знаешь, просто зацикливаться в себе и не видеть ничего вокруг. Бог он он говорит, что можно все поменять, можно написать этот указ по-новому, но для этого нужна вера. И если, знаешь, Бог обращается к тебе, вот как к тому человеку, вот, через которого э, он может действовать, то только лишь наша ответственность, да, э, открыться для Бога. И, знаешь, и тогда ты будешь благословением для другого. Если э, ты скажешь нет, знаешь, то избавление в любом случае придет. Только от другого человека. Только, знаешь, э, только э, не от тебя. И в этом случае, ну, здесь Мардахия говорил, да, ты погибнешь и дом. Твой. Знаешь, не хочется, чтобы было все так печально. Хочется, чтобы э, каждый из нас был тем человеком, через которого будет действовать Бог, знаешь, через которого э, можно поменять чью то судьбу э, и спасти человека. Знаешь, много людей сейчас нуждаются в спасении и, знаешь, и очень часто Бог взывает к нам через э, мелочи, через, знаешь, через какие-то маленькие наши действия, когда ты можешь быть вот этим человеком, который, знаешь, будет в цепочке, который будет именно тем, что может да, повлиять на спасение. Но иногда не достает веры. Поэтому, братья и сестры, пусть действительно в нас вот горит тот огонь для того, чтобы наша вера, она наша была... Э, Видимо, для нас, для наших, для ближних, чтобы действительно благодаря нашей вере вот многие могли э, увидеть Бога в твоей жизни. Аминь. Да. Давайте помолимся за людей, за нужды.